H&M, и Zara, и Stradivarius, Бершка, Pull&Bear, ну, короче, все вот эти. Масс. Что насчет резины? Все хорошо, они меня узнали, отдали резину, переобули. И летнюю мы им обратно сдали. Ну, если как бы возвращают и все нормально, почему бы не сдавать? Потому что хранить ее негде. Ой, я у тебя выиграла на кофе с булочкой, так приятно. Прикольно. Оля, рецепт драника сними. А, ну как, обычные драники как делаются? Картошечка, яичко, соль, там, перец по вкусу, пару ложек муки замешали и пожарили с двух сторон. Вот и драник. Я в сторис же выставила. Ну, типа фотки. На этот раз ты взяла с ней какое-то подтверждение. А они не дают никакое подтверждение. Они просто номер машины, как я поняла, записывают, типа, и... Честное слово. Честное слово. И дают свое честное слово. Вот. Ну, то есть я как зашла, типа, здравствуйте, шиномонтаж. Он такой, о, я у вас узнала. Я говорю, о, как хорошо. Ну, вообще, эту шиномонтажку мне посоветовал мужичок с мойки, куда я езжу мыться. Он говорит, там, типа, мои пацаны работают, что-то такое. Ну, я, короче, туда поэтому поехала, и как бы вот так. Олечка, расскажи, как в Москве обстоят дела с QR-кодом. В Братске, в простые магазины одежды Летуаль не пускают. Ого, прикинь. По QR-коду только. Не, здесь нет такого. Не пускают Летуаль. Здесь сняли эти ограничения. Мы же отсидели 10 дней, типа, на локдаун, когда был, и все. Сейчас тут нормально, просто в маске ходишь, и все. А если тачку сменишь и номер, как забрать? Ну как, приехала, забрала резину. И все. Если что, Дима сказал, махаться будешь? Заберет резину. Все пишут, взяли ли мы какую-то бумажку и подтверждение про резину. Честное слово, да. Да там они такие, они оплату принимают на Сбербанк онлайн. Ну, типа как подпольный, короче, да, какой-то сервис. Там ни чеков, ничего. Просто на Сбер им скидываешь деньги за их работу и все. А ты будешь ставить прививку? Ну, походу буду. Ну, сначала я просто сдам ПЦР, чтобы получить QR-код за 3 дня до концерта. Сходить на концерт спокойно. А там уже потом подумаю. Орел тоже пускает магазины по QR-кодам. Даже детский мир закрыт. Имя как у Кристины. Как, кстати, у вас общение с Крис? Никак. А Михе прививку. А детям прививки еще не надо ставить. Там с 18 лет. Спутник этот. Спутник 5 или как он там называется? Спутник В. Как? Ви. Спутник Ви, спутник 5. Она с 18 лет, поэтому Михе никаких прививок. В Саратове то же самое, Владивосток по QR-коду. Я после второй дозы сразу заболела. Ну и такой вариант не исключен, что вы заболеете. Переболеете просто в легкой форме, скажем так. Дима вот ставил тоже прививку летом и не заболел. Но только, по-моему, в первый день, да, температура была 37. И Ну, то... это ж при тебе было. Ну да, и ты даже не ощутил, что она у тебя вообще была. И все.
Есть спутник Лайт, я ставила там раз сказала. Я хочу спутник Ви, потому что она типа признана по миру, что-то такое. То есть по ней можно проезжать там, ну если мы поедем куда-то за границу, проезжать. А вот насчет спутника Лайт я не знаю. Что-то стало какая-то, раньше проще была, давно не... Да что ж такое-то? Я такая же, какая Ира. Ой, и какая и всегда была. А ты квартиру выиграла в ЧГ? Конечно. О, Гудкэт, здравствуйте. Здравствуйте, Алена. Вот, видишь, присоединилась, я ее спалила. Гудкэт? Гудкэт, да. Хорошая киса. Какой сегодня ужин у вас будет? Дима готовит. Вчера Дима помог мне с драником. Он не помог. Он отважно начистил картошку. Принял участие непосредственно. Ну, принял участие непосредственно. Начистил картошку, натер, помыл посуду, а я уже там все остальное сделала. А сегодня на ужин я без понятия, потому что мы приедем часов в 7. Там еще осталось пюре с котлетами, но только на двоих, походу. Соответственно, я в пролете. А что-то готовить, все заморожено. А что вот так на скорую руку приготовить, я и не знаю. Поэтому я сказала, поехали в Чайхану. Раньше-то было проще и лучше. Так я точно такая же вообще-то. Как была, так и осталась. Вот. По большому счету я не могла поменяться, понимаете? У меня ничего такого в жизни не произошло, чтобы я стала какая-то охеревшая. Оль, колеса забрала? Да, забрала и переобулась. Где на НГ будете? Вообще без понятия. Нету никаких планов на НГ. Пюре, хамиха, картоха. Что за лексикон? Вы что, зечка? Нет, я не зечка. Просто я с Братска. Сопоставимо. Просто я с Братска. Я могу по-всякому общаться, и кто меня знает достаточно близко, знает, но я и с вами. Я могу общаться абсолютно адекватно, я могу общаться и по-охеревшему, и жестко, и бычку включать. Просто в зависимости от разных ситуаций. Вы с Димой с одного города? Да. Привет из Читы. Привет. Вы ни в чем не изменились. Правильно делаете. Знаете себе цену. Спасибо. Сколько у вас стоит переобуть машину? 2000 рублей. Переобувка там, это балансировка или как? И хранение 1500 стоит на сезон. Да, летнюю я отдала им же. Ну а что, если зимнюю все в порядке, что бы летнюю не отдать тогда? Амор, goodbye. Реснички. Привет из Перми. Привет. А у Димы есть права? Да. Привет из Северодвинска. Знаешь такой город? Ну, слышала. Но я что-то не могу сообразить, где он находится. А ты? Нет? Топографический кретинизм. У меня топографический кретинизм, да. Хотя я очень любила географию. Походу, география меня не любила. Так,
что у вас с основным аккаунтом? В блоке, благополучно уже 2 месяца. Ну, я на этом аккаунте, я про тот уже и забыла. Мне на этом проще, потому что там аудитория половина была мертвая. То есть я даже по статистике видела, была вот часть людей, кто всегда там меня смотрел, а остальные вообще непонятно. Ну, видать, что со времен Дома-2 подписывались и даже особо ко мне и не заходили. А этот аккаунт новый, соответственно, здесь вся аудитория живая. Кто-то новенький добавляется, кто-то из старых меня находит. Ну, то есть здесь вот как-то поживее будет. Поэтому я не насчет того аккаунта уже и не думаю ничего. Привет с Краснодара. Привет. Была в Самаре, не была. Ну, в Краснодаре была. Северодвинск-то на севере, на Белом море. Ну, логично. Северодвинск на севере. Придумала, что подарить своим мужикам на Новый год. Да. Хороший вопрос. Я не... Ребята, спросите, что придумал ли он подарить что-нибудь. Это. Короче, Михаилу он просит трюковой самокат, но я не хочу дарить его на Новый год. Это я хочу подарить, например, на днюху. А на Новый год что он еще просит? Телевизор в комнату? Приставку PlayStation 5. Ага, сейчас приставку PlayStation 5. Нет, я не настолько богатая. Ну, может быть, телевизор маленький в его комнату, чтобы он там смотрел свои каналы, играл в свою приставку. Либо, ну так-то он больше ничего не просил такого, да? Да он до хрена что просит постоянно. Да не, ну такого прям... А Диме этот, перфоратор. Тогда я тебе мясорубку подарю. Нет, мне не надо мясорубку. Ты сам сказал, что нужны хорошие инструменты. Вот, хороший подарок был, инструмент, блядь. Мясорубка. Короче, я сказала Диме, что никакой бытовой техники, никаких тарелок, вилок, ложек, никаких миксеров, там вот это вот дарить мне не надо. Такие покупки должны просто покупаться. Типа, ой, кажется, нам нужна мясорубка. И такие чик-чик-чик сходили в видео и купили. Нам нужна мясорубка, чтобы я крутила вкусный фарш и делала вкусные котлеты. А не просто, типа, вот 8 марта, вот тебе мясорубка. Мне ж не 50. Я считаю это правильным. Ну, перфоратор тогда не надо. А если не перфоратор, тогда что? Ты мне даже сам не сказал, что. Айфон. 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 Ну, какой? 6? Нет. А какой? Я что, лох? Я что, лох? А какой? А какой сейчас выйдет? 13. Ну, вот его. Ну ладно, 12. Так быть. Да это он шутит. Какой? Конечно, не айфон. Так, нам тут про Северодвинск объясняют, что Архангельская область. А Дима придумал, что тебе Змеиный подарит на СГ? Следующий вопрос. Да, это следующий вопрос. А Дима не придумал, наверное. Да? Да он и не скажет, конечно. Тут же я сижу. Как он сейчас вам скажет? Но я ему сказала, что если ты спрячешь подарок в доме, я его найду. Он сказал, я спрячу в такое место, что ты никогда не найдешь. А у меня дебильная привычка. Если я знаю, что подарок в доме, я беспалево начинаю его, короче, ходить и подсекать. Ну, искать. Хотя я люблю, ну, эффект неожиданности, что я даже не догадываюсь, например, что за подарок. Правда, что тебя звала Дерябина на ДР, а ты отказал? Ого, вы откуда знаете про эту ситуацию? Ну, все знаю. Уже все знают. Все знаю. А Дима тебе уже подарил себя любимого и свою заботу. Нифига себе! Это мама написала, наверное. Привет, мам. Да, подожди. Нет, это не мама. А я-то тоже тогда Диме подарила. И себя любимую, и свою заботу, вкусную еду, чистые вещи, тепло, ласку, внимание, любовь. И вообще куча еще всего.
покажи Диму. Привет, девчонки. Там маска моя, сейчас опять верещать будешь, что ты в маске. Кукольная. Ой, долго еще до НГ. Да вообще недолго. Вот уже ноябрь сейчас, чик и прошел. И декабрь вот так пролетит. Все, Новый год. Да почему ресницы включаются? Она говорила в прямом эфире на днях вчера. А Дима не знаком с Крис? Вы с ней поссорились раньше? Нет, он не знаком. Ну, как заочно, как бы знал, но не знаком лично. Ты пойдешь на ДР? Нет, я не пойду туда. Дима уже не такой стеснительный. Ну, на, пообщайся. Да, я выпил просто. На, пообщайся тогда, Димасик. Переходите на мой канал, там будут прямые эфиры, много всего интересного. Подписываемся. Еще что-нибудь расскажите, пожалуйста. Я? Да. Спрашивайте, задавайте вопрос. И не смотрит, главное, в камеру. Вы видите, что он в камеру не Ну смотрит? так нельзя же в камеру смотреть этим актерам, получается, да? Какие вопросы? Пока никаких. Дима в маске, надо тебе маску снять. Он добрый. Дим, ты добрый? Да. Очень. Он не работает на публику. Ну да. Дима старше? Да, конечно, старше. Ничего не видно, по-моему. Дедуля. Ты что, беременна? Нет, я не беременна. Это потому что я говорю, что я спать хочу постоянно, а это реально как первый признак беременности. Дим, как дела? Чего? Дим, как дела? Все отлично. А Дима смотрел Дом 2. Когда вы были участницей еще? Нет, я его никогда не смотрел, слава богу. Он даже не знал, что я оттуда, пока я сама ему не рассказала. Слава богу, Дима не знаком с Кристиной, он побыл в осадке от ее выхода. Димон, Ольга, самая лучшая, классная девушка, береги ее. Вот так. Вот так, понял? Так, это неинтересный вопрос. Это уже неинтересный вопрос. А, все, больше нету. Посыпали, да? Ай, блин. Что случилось? Догадайся. Походу начинается процесс. Дим, ты куришь? Нет. Че ты врешь? Покажи пачку Ну, Кента. не считаю. Ага, Кент он курит. Сколько выкуриваешь в день? Это уже какие-то личные вопросы. Ну, по полпачки выкуриваешь. За кого-то. Да не, сигарет 5, наверное, да? Нет, одну максимум. А где работает? Дима в отпуске. Дима очень симпатичный. Дима, у тебя есть новогоднее настроение? Первый день снег выпал, настроение только сегодня появилось, наверное, зимнее. Так он уже растаял весь. Почти растаял. Так, что там дальше у нас? Должно быть предложение руки и сердца на Новый год. Чего? Подарочек. Блок эту женщину. Шутки, шутки. Это мама Олина. Это мама-то ты? Когда будете елку наряжать или уже? Да какая, еще рано. Ну, в декабре и будем. Еще надо съездить в Китчеленд, купить эти новогодние декоры, бокалы красивые. Дима, тебе нравится, как Оля готовит? Ну... Да. Я не поняла.
Очень нравится. Ты восхваляешь Я же восхваляю твою кухню. мою кухню. Ты же восхваляешь мою Я готовку. восхваляю твою готовку. Говоришь, что вообще идеально. Идеально, просто всё. очень вкусно. Он тебе руку и сердце, а ты ему так уж и быть айфон. Ну, это твоя мама пишет. Бартер, короче. Главное не продешевить. Оль, Дима, тебя не гоняет за Айкос? Нет, он сам у меня его забирает. Я иногда бешусь, что я не успела покурить, потому что он его забрал. Оля, что готовила сегодня? Ничего не готовила. Пьешь еще энергетики? Нет, мне нельзя. Вы помните, да, что я от них когда отказалась? Там, когда это было? В апреле, в мае? В мае. А, в апреле это было, походу. Мы сегодня зашли, а там Red Bull черничный, мой любимый. Я вот его не пила, походу, из апреля. Я такая, а можно энергетик? Нет. Пришлось взять вот фреш-бар с кокосом. Дима, вам очень повезло, что у вас есть Оля. Это моя мама. Да? Противостояние началось. Молодец, норм парня нашла. Смотрю на бывших участниц в ужасе от их выбора. Хотели бы вернуться в Дом 2, но нет, конечно. Как нет, ты же мне предлагала. Да это же шутки были. Ты чё, какой Дом 2? Он тебе руку и сердце, а ты ему вкусную еду. И все, он в рабстве. В блок эту женщину. Покажи новый Айкос. Вот. Он вообще белый, но, короче, мы еще взяли панельки. То есть вот эта съемная панелька и вот этот колпачок. То есть вот такая получилась коллаборация. Достаточно неплохая. Вот можно и покурить, я считаю. Оп. Нос не дышит. Так, дальше у нас что? Ой, какая ты охуенная тёлочка. Чего? Спасибо. А Дима делал прививку от короны? Ты уже делала? Да, Дима делал еще летом, я еще нет. Оль, когда будет розыгрыш, очень хочу от тебя бокс. Вот буквально на днях уже стартует. Надо будет еще ехать на магазин, покупать подарки. Что за стики новые? Какой вкус? Есть новые стики ягодные. Они прям ягодами пахнут. Красненькая такая. Ну, короче, красно-белая пачка. А есть новые стики цитрусовые. Но мне ни те, ни те не понравились, потому что они не ментоловые. Он уже на 2 зарядки. Да, конечно, это Айкос Дуос на 2 зарядки. Причем он уже, года 2, наверное, такой. Что ели сегодня? Я съела бутерброд. А Дима съел мой тарт, который из будущего был, пирожное из будущего. И доел драник, который вчера был. Да? И все? И чай. Индийский чай. А, нет, кофе с молоком. Мама сейчас напишет, да? Твоя? Мама знает, что я хорошо тебя кормлю, вон ты аж пару килограмм наел уже. Правда. Вон какие мышцы наросли на животе. Надо повылечить. Так, где покупала пуховик? Это Зара. Зара пуховик. А электронку какой вкус куришь? А электронку, что-то я уже давно ее не доставала. Как положила, так и забыла про нее. Электронка, там вкус, по-моему, был ледяное манго.
Какие планы на вечер? Дим, какие планы? У нас робота собирать с Михаилом. Я в эти планы не вхожу, ребят. Они собираются робота собирать какого-то. А Миша где мальчик? Как где? На карате. А мы его ждем. Повторите, пожалуйста, про стики. 2 новых вида. Одни ягодные, одни цитрусовые. Они как бы прикольные, но мне не нравятся, потому что там нет ментола. А я курю только ментоловые. В день много стиков уходит у тебя. Ну, когда одна жила, у меня уходило чуть больше половины. Ну, где-то половина пачки. Чуть больше половины пачки. У меня всего меньше уходило. И еды меньше уходило, и туалетной бумаги меньше. Всего меньше уходило. А сейчас плюс-минус, ну, по пачке в день, потому что мы, когда мы курили вдвоем, то пачка, а то и 2-я пачка уже начиналась. Ну, короче, плюс-минус пачка, да. Любимое блюдо. Картошка. У всех ее нет жареная все-таки в духовке. Курочка в духовке обожаю. И макароны. Макароны с фаршем. Обожаю. Оля, колеса нашлись. Да, колеса нашлись, уже переобулись. Кто по профессии Дима? И Дима инженер. Инженер? Конструктор? Инженер... Инженер-механик. Какая цена стики? 160 рублей. Расскажи про ДР Дерябиной. Почему не идешь к ней на ДР? Ну, если вкратце, да. Она мне написала, мол, ну, как бы приглашает нас с Димой на день рождения. Ну, типа, все забыть, там вот эти все обиды, все ссоры, общаться как ни в чем не бывало, либо, короче, ну, вычеркнуть друг друга. На что я ответила, как ты себе это представляешь? Типа, мы придем на днюху и такие: о, привет, подруга, как будто ничего и не было, а там как бы ситуации были. Ну, говорю, как можно нормально общаться? Это будет какое-то лицемерие. Говорю, ты же так не любишь лицемерие. Поэтому, ну, как бы общение такого, как раньше, уже не получится по определенным причинам. И как бы, ну, она сама это должна понимать. Ну, на что мне Кристина ответила: я тебя услышала. И все. Вот такой был диалог. Миша ходит на карате в дворец единоборств. Да, это вот рядом с бассейном. Ты же дворец единоборств? Да? Это Москомспорта, вот этого вот дворец. Опять ресницы. Что? Это ресницы. Маска, что ли? Почему дыма нет? Вон сколько дыма. Вы прекрасная семья. Спасибо. Оля, а как же фаршированные перчики? Что ты хотел? Ничего. Что ты там хотел? Как же фаршированные перчики? А я что-то их уже объелась и давно не делала. Ну как давно? Чуть больше месяца, потому что я их делала в том месяце. Голубцы. Голубцы я не делаю. Оля, привет из Братска. Привет. А вы причину не скажете? Да зачем говорить эти причины, как бы, ну, это уже, ну, наша личная, все-таки я считаю. Зачем это выносить? Ну, как бы были там причины. Колеса забрали. Было бы не по-человечески общаться после того, что было. Да не то, что по-человечески, ну просто... Ну это, я не знаю, как это называется. Лицемерная какая-то движуха, типа, ой, все в порядке, любовь, морковь и привет, подруге. Ну, так не бывает. Откуда родом твой парень? Из Братска. Как ваша косточка на руке? Дима, отвернись. Вот она. Она такая же. Не больше, не меньше, вот такая же. Меня сейчас тошнит.
Оля, сколько вы уже вместе с Димой? Сколько? Тебя спросили. Интересный вопрос. А как, девочки, а как вести отсчет? Со дня, как познакомились? Или со дня, как... Продолжала поступление в распечатание. Нет. Или со дня, как ты приехал? Или как? Короче, я считаю с того дня, как познакомились. Потому что мы с того дня, как познакомились, постоянно общались. Ну, как бы вообще постоянно были на связи. Постоянно контачили. Не было никаких левых телодвижений в другие стороны. И... Ну и все. Поэтому можно сказать, наверное, уже, когда мы познакомились в январе, что в январе будет год, как мы знакомы, прикиньте. Спрашивают, счастлива? Да, я очень счастлива. Чё? Со дня, как в первый раз увиделись. Со дня, как вы объявили себе пары. Да, у нас не было такого, чтобы мы объявили себя парой. Реально ли прям на сайте знакомств познакомиться? Ну, походу, реально. Вот, как говорится, живой пример. Да? Со дня, когда стали быть вместе. Ну, мы почти сразу и стали быть вместе. Когда раздача? Просто на расстоянии. Привет из Тулы. Привет. Привет из города Октябрьского. Привет. Ольга, когда раздача? Да вот на днях уже буквально. Губы некрасивые. Губы огонь. Губы некрасивые, губы огонь. Мнения разделились. Оля, иди твою, что ты такая красивая. Иди твою мать. Оля, маска так увеличивает губы. Ну, немножко увеличивает, да. Огромные пишут губы. Что за знакомство? Тиндер? Нет, Баду. Реально, мы с мужем познакомились, увез меня на берег Баренцева моря. Уже 7 лет тут. О, как. Ты спрашиваешь, ты вышла замуж? Ты вышла замуж? Нет еще. Губы зашибись, губы зашибись. До скольки у Миши тренировка? До 6. Маникюр супер. Спасибо. Дети будут, это утверждение. Это что, помогу, да? Выключишь ты фары свои, господи. А вы удалили свои анкеты с Баду? Ну, лично я удалила. А вы удалили? Сказал, что удалил. Ты уже проверил все 100 раз. Да я не умею там проверять анкеты. Еще год назад, блядь. Короче, сказал, что Паника удалил, какая. но, девочки, если, короче, спалите его анкету на Баду, сразу мне маякуйте в директ. Олечка тоже на Баду познакомилась со своим мужем. 5 лет все вместе. Любви вам. Привет из Доминиканы. О, привет. Чего? Вот, хороший комментарий. Какой? Говнюк етить, твою мать. Замуж надо бабу брать. И вот так вот. Школу еще не выбрали. Это что такое?
Мы с мужем в Одноклассниках нашли друг друга. Вон сколько, видишь, в интернете, в Одноклассниках, вот тоже на Баду. Время такое. Мы с мужем тоже на Баду, и мы на Баду. Все на Баду. Привет с Омска, привет с Барселоны. Вот везет же людям, кто-то в Доминикане живет, кто-то в Барселоне. Как там у вас? Привет. Как там у вас, да? Как еще раз по коже? Что? Мы друг вокруг. О, друг вокруг, нифига. Служебный роман. Мы в топ-фейсе. Обалдеть. Когда день рождения Миши? В марте. Что вечером будешь готовить? Да ничего не буду готовить. Пусть доедают пюреху с котлетами. А я, если проголодаюсь, что могу поесть? Пельменчики сварить. Вы в Зеленограде? Да, мы в Зеленограде. Покажи маникюр. Вот. Привет из Зеленограда. Привет. Привет из Ой, из Барселоны опять. У меня в голове просто Барселона засела. Забайкалья, привет. А мы в электричке. Познакомились? А, ну тоже неплохой вариант. Я в шоке. Вот тебе и не доверяю знакомству в соцсетях. Ой, когда я рассказывала, что мы на Баду познакомились, мне в директ столько пришло историй, ну, кто тоже знакомился. Чем заинтересовал тебя Дима? Чем понравился? Ответ всем устроит, потому что реально мы, короче, недавно я нашла переписку с подружкой после того, как мы первый раз увиделись. Я записывала ей голосовушку. Помнишь, я тебе показывала? Мы еще там ржали. Я говорю, короче, говорю, прикинь. Я говорю, высокий, этот стройный, красивый. Мой любимый рост 192. Короче, всем. Так, это мне в WhatsApp приходит. На какую тренировку? Да что ж такое? На какую тренировку Миша ходит? На карате. Где НГ будете отмечать? Еще не придумала. Не придумали и не знаем. Я бы хотела на базе отдыха. Привет из Мезены. Привет, а это где находится, я не знаю. Кристина не звонит больше. Нет, после мы пообщались, 2 смс-ки вот эти вот. И все, больше нет. Тренировка сколько стоит у Михи? Я не знаю, сколько стоит одно занятие, но в месяц там, если 3 занятия в неделю, в месяц что-то около 5000 рублей. Ну, не так дорого. Как Миша относится к Диме? Хорошо относится. Губу меньше не хочет? Нет. А я познакомилась с парнем через Airway чат 10 лет назад и засал переезжать с Украины в Москву. Так и не сошлось. Кто пишет, Дима не ревнует, деревня. Вот все вам знать надо. Знакомый пишет. Кто? М? Кто? Кто? Пишет. С Братска. Ну, потом. Сейчас поговорим по поводу.
Вырубай свою шарманку. Привет из Солнечногорска. Привет. Недалеко от нас буквально. Сколько Диме лет? 30. Привет из Мюнхена. Как там у вас? Как вы там, ребят? Мюнхен. Или там, может, это, кабак, вот этот вот, пивнушка? Нет, это не пивнушка. Да какой любовник пишет? Вы что, в своем уме вообще? Почему карате не самбо? Потому что самбо я смотрела, что с 7 лет. Но потом Дима сказал, что карате... Что самбо лучше намного карате. Ну, понятно, но оно в 7 лет, что ну, можно походить на карате. И с базой карате можно уже начать ходить на самбо и там как бы понять, куда двигаться и что больше понравится. Потому что сейчас в их возрасте самбо идет, как ты сказал, детская. Общая физическая подготовка идет везде одинаково. Общая физическая подготовка, да. То есть там не будут тебя сразу учить махаться. Вот все им знать надо, все им знать надо. Чё? Кто пишет? Да. Кто пишет? Ну, Дима симпатичный у тебя, конечно. Да. Обречен. Почему обреченно, наоборот? За рулем ты или мужчина? Сегодня я. За рулем ты или... А, я вот тут сказала. Крыша едет уже. Тоже жду сына с тренировки, ходит на дзюдо. Ну вот. Со скольки лет взяли? Ну тоже, наверное, с 6 на дзюдо. Со скольки лет на дзюдо? Да там с 5, по-моему. На хоккей Мишу не хотите отдать? Ой, было бы неплохо. Хоккей это, конечно, тоже тема. Недорого. Ну и дорогая тема, да. Одна форма только чего стоит. Это жопа. Привет с города Братска. Привет. Господи, это что такое-то? А Дима не ревнует. С 5 лет дзюдо. Да он сам не захотел. Он сам, почему, кстати, еще карате? Потому что он сам пришел, сказал, в саду там какой-то друг ходит на карате. Типа, я тоже хочу, запиши меня. Жарковато становится. Волнение. Какое волнение? Пишут там. Зеленопарк уже украсили, КНГ. Нифига там не украсили. Вот мы недавно были, вообще не увидела. Вот Вегас уже украшен более-менее. Там елка хоть стоит. Привет, у меня дочки 4 ходим на карате. Ну вот. Дима, ты там ревнуешь или нет? Нет, я в бешенстве сегодня. Девочки, если я после прямого эфира не выйду в сторис, знайте, меня волонули. Ай, блин, живот болит. А про вольную борьбу не думала. Я не разбираюсь в этом. Не знаю даже. Почему живот болит? Вот. Ну, если... Беременна. Да не беременная. Потому что я выпила, короче, слабительное. Поэтому у меня болит живот. Начинает болеть живот. Ну, вы понимаете, да, к чему это все клонится?
Бассейн для Миши. Да вот бассейн. Вот он рядом стоит. Надо на следующей неделе начать ходить. У меня купальника до сих пор нет. Потому что в обычных купальниках мне нельзя туда ходить. Потому что я туда иду светить телом, что ли? Надо закрытый покупать. Ой. Ты много ешь. Ну как сказать? Это утверждение было. Ты много ешь. А, ты много ешь. Да нет. Не очень-то и много. Ты же раньше клетчатку вроде пила отдельно. Ну, пила раньше клетчатку, потом мне стало тяжело, она у меня стала усваиваться. И так запора еще. Это клетчатка там сверху набивается. Я перестала ее пить. Оля, что с губами докопались, я не пойму. Я не знаю. Что Дима делает? Читаю комментарии. Колеса нам вернули. Ты искусственная. Это маска просто. Спирулину не пробовала? Нет. Вот что, кстати, до спирулины я еще не добралась. И колеса вернули. Вы очень классная пара, пора Диме не стесняться и выходить с тобой. 69. Че 69? Здрасте, Оля, у вас Миша не склонна к полноте? Да вот как-то вот не знаю. Так-то может быть. Ну, как бы ожирения нет, слава богу. Олю, мама Ларисы не заказывала, жду. Что заказывала? Дим, давай к нам, мы не обидим. Так кому к вам? Ну, в эфир типа. Ага. Адрес скажи. Собрался уже. Синаде от запора. Хорошо, я знаю, я и Синаде пробовала. Привет из Крыма. Привет. Короче, 49 минут. Ну, он сам придет. Да, ага. А что нет? Не, ну встретить-то, наверное, Ну, надо надо. все. Он же не знает, что самому прийти надо. Он там будет сидеть ждать. Да это дошел он один. Передай привет Арине Медведевой. 10-й раз. Привет. Привет. Покажи Диму. Че он сам придет? Ну, любой идти надо. Маска дебильная. Вот Ладно, давай без маски. Вот, смотри, без маски. нормально. Вот так нормально? Да. Пресс Байкал. Кузима. Потому что... Ох, нифига себе. Я говорю, подписываемся на мой канал, ставим лайки, пишем комментарии. Все, я пошел. Ты пойдешь? Да. Ого себе. Ну ладно. Вопросы начнутся. Сейчас начнутся каверзные вопросы. В течение 5 минут. У нас уже вообще темень. У нас темнеет в 4, наверное, я не знаю, это кошмар. А если еще пасмурно весь день, с утра просыпаешься, темно, в обед темно, в 4 уже опять темно, целый день в темне, тут же вечно вот эта темнота. Дима ушел за Михаилом.
Давно водишь машину? Ну, как в Москве. Сколько я уже вожу машину? Ну-ка, подождите-ка. Дайте-ка я права хоть свои гляну. С 2017-го. А, вот, в январе будет 5 лет. 18, 19, 21, 22. 5 лет будет в январе. Вот оно что. Парень не против того, что куришь. Но он, конечно, говорит, что надо бросать. Надо ходить бегать, заниматься спортом, ходить в бассейн. Короче, вот он ЗОЖ. Почти. Но это со временем. Пробовал новые стики, розовый и зеленый. Да, попробовал. Вот когда Айкос меняла, сразу купила стики. Ой, живот. Ну, короче, мне не понравились, потому что они не ментоловые. Ты пользуешься скрабами для тела? Да. Тебе 27, мне 28. Что выпила? До дома с Треньки долго ехать? Да, вот по этим светофорам, вот сейчас вечер, все люди едут с работы домой, и это жесть. Нам ехать тут 15 минут, а мы едем больше часа, прикиньте. Пока по всем светофорам этим протащишься, в эти пробки отстоишь. Больше часа мы добираемся, то есть вот он сейчас в 6 придет, и мы домой зайдем в 8 часу. Так что... Айкос правда пахнет попкорном. Айкос пахнет говном. Если по правде. Особенно, когда вот его только включаешь, он начинает, ну, нагреваться, он воняет, как будто кто-то пернул. И я до сих пор чувствую этот запах. Когда сама курю, не чувствую. Когда, например, Дима включает, то все, стоп. То это... Гивы там какие-то мне рассылают. Не проще пешком сходить? Нет, конечно, вы что, пешком здесь прилично топать. Это на машине 15 минут ехать, а пешком, я не знаю, мы час будем идти, наверное. Ольга, пока доедешь, обосраться можно. С таблетками еще и пробки. Во-во. Зачем курить это говно? Ну, я как-то привыкла к нему, потому что нет запаха сигарет. От тебя не воняет сигаретами, в машине не воняет, в доме не воняет. Поэтому как бы и перешла на Айкос. Резину поменяла. Привет, вы в орбиту ходите или нет? Мы ходим в дворец Москомспорта. Что, идут они, не идут? Сигареты обычные, когда в последний раз курила? Ой, не помню. Ну, как-то я у Димы брала. Ну, мне уже совершенно не нравится вкус сигарет, запах сигарет, привкус сигарет. Поэтому... У тебя шипы или липучка? Липучка. А здесь шипы ни к чему. Здесь дороги всегда чистые, без снега. Смысл? У меня на первой машине стояли шипы от предыдущего владельца. Они все повылетали нахрен. Поэтому липучки вообще вполне достаточно. Ребят, Дмитрий присоединился. Кто спалил его? Я спалила.
Видите, видите, написано. Дмитрий присоединился. Походу, Миха еще не вышел с тренировки, раз он присоединился и смотрит эфир, короче. Думает, что я тут отвечаю на каверзные вопросы. Подглядывает. О, осталось 27 секунд. Мы, походу, ровно час в эфире. Поэтому через 18 секунд эфир прервется. Что пишут? Да ничего не пишут, что гиф стартанул, в котором я участвую. Так, 3 секунды, 2, сейчас выключится.